Доброго дня! Вы дивитесь телеканал «Соціальна країна». Це програма «Відкрита студія». І сьогодні будемо говорити про те, що зорі нам віщують. Замыть. А в студии Юрий Буянов, астролог и редактор астрологического календаря специально для Украины. Добрый день. Добрый день. То есть я так понимаю, что вы не изобрели, а издаете специальный астрологический календарь, который специально для Украины. Вот, допустим, жители России или Узбекистана не могут им пользоваться. Ну почему же могут, если сделать изменения по времени, то есть он, можно им пользоваться. У нас даже некоторые в Америке, там, в Европе пользуются. Люди, на, наши соотечественники, которые выехали туда и там проживают, они им успешно пользуются, но ну, небольшой сделать сдвиг по времени. Есть... А профессия астролога, вы в одном интервью сказали, что астролог это вообще человек с холодной головой, горячим сердцем, чистыми руками. Ну, холодная голова, согласен. Горячее сердце нужно просто любить свою работу, и все будет хорошо. А что, если я сделал астрологический прогноз с грязными руками немытыми после того, как почистил мандаринку, неудачный будет астрологический прогноз? Ну, чистые руки не совсем в этом смысле. Это, наверное, вы решили пошутить. И горячее сердце это, знаете, это связано с любовью, любовью к людям, для которых ты это делаешь. Потому что есть вот. Такое, ну, конечно, странно, что астролог цитирует Библию, послание Коринфянам от святого апостола Павла, вот там сказано, что «если имеете дар пророчества и знаете все тайны, имейте всякое познание и всю веру, так что можете и горы переставлять, а любви не имеете, то вы ничто». То есть существует вообще, и если опять-таки обращаться к Библии и заповеди да. э, астролога, да? это не убей, не укради, не возлюби. Это, это в первую очередь. Это, это, кстати, чистыми руками. Почему чистыми руками? Потому что делать это честно. Здесь имеется в виду честность. Э, в тех же самых заповедях астролога, но это мы сами придумали, то есть нигде их нет, никто их… Они на нашем сайте есть, и мы печатали в прошлый раз их mm -hmm. в прошлом выпуске «Календаря». Ну как послание астрологам и послание клиентам для того, чтобы люди понимали, что что могут астрологи, а чего они не могут. Но, в первую очередь астролог не, не имеет права, не может быть ни судьей, ни прокурором, как многие себя астрологи себя так позиционируют. Вот. В гороскопе человека или там явления страны не может быть ничего плохого. Вот. Гороскоп это не приговор, а потенциал, прогноз. Это карта дороги а никак не железные рельсы, в которых нельзя сворачивать. Или там пространство вариантов, как это сейчас модно говорить. Вот. Кроме того, астролог должен уметь хранить тайну, которую ему доверил клиент. Это одна из заповедей. То же самое, Остров должен говорить только правду, не полагаясь на собственную фантазию. То есть ничего не придумывать. А если там есть какой-то негатив, и звезды, и карты, и, звезды, и карта звездного неба сложилась так, и все указывает на то, что будут большие неприятности у человека. Вы так и говорите, у вас в 2016 году будут большие неприятности. Нет, ну говорить, что будут большие неприятности, мы просто не имеем права. Какие события мы не можем говорить, потому что астрология ⁇ это наука времени. Вот представьте себе, что такое знаки зодиака. Они со звездами зодиака, кстати, имеют, ну, имеют только внешнее сходство. А знаки зодиака ⁇ это э, система координат, круговых координат, mm -hmm. которые значит, позиционируют э, движение планет. А планеты ⁇ это как стрелки часов. Вот если вы заметили, в часах тоже 12 делений, как знаков зодиака, только там три стрелки, а на небе 10 планет. 10 стрелок. Каждый момент времени, как и в часах, так и на небе, он характеризуется определенным смыслом. И мастерство астролога зависит, как бы заключается в том, чтобы этот момент этот, наполнить мысль, смыслом. Потому что жизнь человека наполнена смыслом. Каждый момент должен быть наполнен смыслом. Если смысла нет в жизни, то это не человек, это животное или растение. А вот астрологические прогнозы, которые мы видим в газетах, журналах, средствах массовой информации на сегодняшний день, Овен, Телец, Козерог, и они наполнены смыслом, с вашей точки зрения? Они наполнены смыслом, но ну вот на, мой как бы, взгляд они сделаны нечистыми руками, потому что это все неправда. Потому что, ну, я знаю, например, из достоверных источников, что эти прогнозы пишут сами, ну не редактора, но сотрудники этих вот э, средств массовой информации. То есть астрологи это не пишут, потому что это антиреклама астрологии. Mm -hmm. Вот эти все, все прогнозы по знакам зодиака. Ну там не делается, э, скажем, безотносительно к возрасту эти про прогнозы, так же ж. А вот представьте себе, что в одной матери э, рождаются близнецы с разницей там в полчаса. То есть согласно этим прогнозам получается, что у них будет одинаковая судьба. Но ну, это же не так. На самом деле не так. На самом деле не так. А если представить себе, что в разное время утверждают эти прогнозы, что люди, родившиеся в разное время, будут иметь одинаковую судьбу, ну это полный бред. И в наступной части нашей программы поговорим про то, какой астрологический прогноз для всей страны и чем можно его как спрогнозовать спрогнозировать, замыть. Можно вообще для всей страны составить астрологический прогноз на 2016 год и в этом астрологическом прогнозе ответить на главный вопрос? Завершится все-таки вооруженный конфликт на Донбассе вот именно астрологический прогноз для Украины. Ну, про, э, военный конфликт на, Украине, на Донбассе обязательно завершится, это понятно. В 2016 году. году, да. Да. Я думаю, что он завершится где-то с мая месяца, уже окончательно. Скорее, а скорее мы... всего, э, какие-то провокации, вот как сейчас происходит это, они будут продолжаться до апреля включительно, потому что об этом как раз говорят а, именно астрологические Юрий показатели. опускает глаза вот на вот этот вот как раз таки листочек, это и есть по сути, да, ну, астрологический прогноз для нашей да, страны. для именно И для вы знаете, страны. что вот эти кружочки все обозначают, да? Да, да, да. Вот как раз они говорят, вот тут аспекты Марса, Марс это планета войны, то есть возможно будет вот какие-то провокации. Еще январь и февраль. Январь и февраль. А потом какой период будет благоприятный? До конца года, 16 Все До будет. До конца. Ну, ребята, понимаете, это, это потенциал. Это потенциал, это карта дороги. Ну, знаете как, GPS-навигатор. Так. Вот. Но воспользуется им или не целая воспользует... страна, или, или не воспользуется. Это же не один человек. Один человек за себя не отвечает, а uh -huh. тут целая страна. А, у нас есть а, журналисты, мы тоже вот здесь да. не, не один человек да, перед вами. Есть журналисты, они пообщались с универсологом. Вот, универсолог, он обратился к космологии. Вот. і он знає, що чекає українців у в році. году. У нас є невеликий сюжет, ми його подивимося, А потім э, до розмови обов'язково повернемось. Панович універсолог для прогнозу на наступний рік звертається до космології, адже зірки нам не визначають, а попереджують, щоб ми зробили вибір. каже найголовніше питання, що турбує українців, має три варіанти вирішення. Найоптимістичніше, якщо суспільство переосмислить цінності, війна на Донбасі завершиться до осені 2016 року. Нужно новое понимание и понимание того, как говорила Раневская, известная актриса, против кого дружить будем. То есть не объединяться против кого-то, а за что? Ради чего? Во имя чего? А это значит во имя... виконання місії України в міжнародному сообществі може війна завершитись навесні 16-го року, але через природні катаклізми у західній Європі і Америці. А от найбільш реальний варіант військовий конфлікт триватиме з періодами затихання і відновлення до осені 17-го року. Поки буде особистісний інтерес до війни окремих груп людей. Астролог Юрій Буяна у своїх розрахунках теж бачить передумови для завершення війни, а агресор отримає по заслугам. Есть такая планета Марс, на которой они начали агрессию. Девиз этого, этого явления ⁇ поднявший меч от меча погибнет. Следующий раз, то есть первый раз ретроградный Марс был, когда они полезли в Крым и когда начали агрессию на Донбассе. Вот, то есть возврат, возврат этого всего наступит вот в апреле 2016 года, когда Марс пойдет опять в ретроградном движении. 2016 рік сприятливий для реформ, однак дещо непередбачуваний у плані протестів. А щодо роботи парламенту його буде лихорадити, але тільки до квітня місяця. Астрологи попереджують, наступного року людям треба бути обачними, адже 2016 рік мавпи, а вона тварина непередбачувана. Самі ж люди чекають від Нового року найпотаємнішого. Здоров'я і миру, мир в Україні. Ну, щоб міру в усьому я считаю, що це що у нас є – ста війна. Миру очікуємо в новому році. Миру і ще раз миру. Найперше, ну, щоб мир був. Хочу, щоб мої діти були здорові. Миру, спокою, ну і всього, щоб людям були задоволені від цього життя. В першу чергу це мир для всіх, да? Ну, Покращення матеріального становища, думаю, що для всіх актуально. Ну і щоб менше було взагалі різних неприємностей для всіх. Один позитив в наступному році. Чого я вам бажаю? Анастасия Островушка, Дмитро Гришко, «Социальная Краина». До студии повертаем. Мы с Буянов. Астролог у нас в студии говорим о астрологическом прогнозе для всей Украины. С конфликтом на Донбассе разобрались. Вроде бы от меча и погибнет, да? А вот интересно, политики, они обращаются вообще к астрологам для того, чтобы начать военный конфликт, удачный ли день, для того, чтобы произвести аннексию определенной территории. Ведь ну, главы государства, они же не, не другими. Ну, Поэтому тоже понимаешь, это... что есть астрология, есть ретроградный Марс, и наверняка они это, с своей точки зрения, в благоприятное время все начинали. Ну, судя по тому, когда они это все начали, это все было начато в самый неблагоприятный mm -hmm. момент. Вот. Поэтому нас это очень удивило, хотя мы даже знаем, кто пользует, так сказать, товарища Путина в России. То есть это достаточно известный астролог. Но э, мы знаем, что Гитлера тоже пользовали астрологи, и в общем-то ничем хорошим для него это не закончилось. И хотя он там и начинал благоприятный период и прочее. То есть, в любом случае, самое неприятное, самая бессмысленная э, на, на свете это война. И начинать ее вообще никогда не надо. А тем более в, таки, в такой период, в который она была начата. Поэтому всегда начавший войну всегда проигрывал. Это, уже не знаю. Нікого історія нічому не учить. У наступній частині нашої програми поговоримо а, і задамо запитання від наших телеглядачів, які дивляться нас не за допомогою супутника, не за допомогою телебачення, а за допомогою інтернета. І таке можливо. Дочекайтеся. Е это глядачи, которые смотрят нас с помощью интернета, это сайт обозреватель. Знали о том, что у нас будет и Юрий Буянов в студии, астролог, и поставили вам и задали три вопроса. Что вообще, если еще раз вернуться, все-таки вот обещают зори украинцам на 16 рик? Ну Зори э, вообще ничего не обещает, это, это обещают астрологи. астрологи <laughs> да. да. Астрологический прогноз для украинцев на ну, 16-й год. Мы, я могу еще повторить, пожалуйста. То есть до апреля месяца будет еще на, со, э, ситуация напряженности <laughs> и астрологические аспекты, основной смысл которых принятие, прощение и э, как это стойкость мужество и стойкость, то есть нужно выдержать до апреля месяца, дальше будет ну какое-то улучшение будет благоприятный период, и вы сказали это вопрос, воспользуемся мы им или да, нет, да. и есть вопрос от э, да, зрителей и обозревателя, а что украинцам э, ну, нужно вот чему себя посвятить, чтобы все-таки воспользоваться этим благоприятным периодом, чтобы следующий год был таким же удачным, э, как э, тот, что проходит, или даже еще лучше, чтобы не упустить вот эту вот возможность, которая открывается перед нами. Ну во-первых Нужно быть открытым для нового, для новаторства, потому что, значит, обезьяна. Ну, следующий год с февраля начинается год обезьяны. Девиз этого года, если хочешь познакомить Бога со своими планами, если хочешь рассмешить Бога, познакомь его со своими планами. То есть планировать все равно нужно, но быть готовым к разным, разного рода нестандартным ситуациям. Вот. Поэтому нужно быть открытым для новаторство ну, для каких-то новых явлений, новых тенденций и так далее. Скорее всего, что... Ну, меня все спрашивают, что, какой бизнес лучше всего начинать. Ну, я говорю, IT-технологии и энергосберегающие технологии. Вот это вот, пожалуй, это такой прямой ответ на прямой вопрос. Что, чем заниматься? Пожалуйста. А вообще, как вот Украина на международной арене сбережет, сохранит свои позиции, не сохранит свои позиции, пошатнется, партнеры нас там поддержат, там не поддержат, как мы будем относительно других стран в мире? Ну, тут не надо быть астрологом, понимаете, чтобы сказать, что отношения Запада и Америки к нам будет, останется прежним. Ну, то есть будет поддержка и так дальше, потому что они люди, ну как рациональные, они дали деньги так сказать, в долг, okay. дали в долг. И я думаю, пока этот долг не вернется, они от нас не отвернутся. Um, есть определенные мир. итоги, обычно подводят, да, там в 2015 yeah. году. А чего достигло правительство, чего достиг там еще кто-то, чего еще. А, поисковая система Google, она а, тоже сделала такой а, итог. И о чем Google спрашивают украинцы? А, mm -hmm. В 2015 году спрашивали топ-10. So. И вот интересный вопрос. В уходящем году украинцы интересовались, зачем нужны ваши вообще поисковые системы, ну это такое, mm. а, а, почему нельзя фотографировать спящих, интересовались. <свят> и интересный вопрос, зачем Путину Сирия? Вот скажите, пожалуйста, вот а, как астролог, mm -hmm. а, неудачно пошли на Донбасс, неудачно пошли на Крым, и теперь удачно пошли на, на Сирию все-таки? Крайне неудачно, вообще непонятно для чего, понимаете? И, и еще тем более э, в конфликт вступили с Турцией, это все, это для них, я не знаю, ну перекрыли себе кислород просто-напросто, потому что воевать с Сирией можно только через пролив Босфор. Если угу. Турция перекроет Босфор, все войны не будет вообще никакой. А природные катаклизмы какие-то будут в Украине? Аномально сухое лето, кстати, прошлое лето ну да, вот, да, вот, да. вот, вот как-то вот было так не очень угу. с дождями. Угу. Я думаю, что не аномально сухое, но лето должно быть сухое, потому что год, ну, как мы, это по нашим наблюдениям, год огненной обезьяны, сама обезьяна деревянная, а, значит, год огненный, скорее всего, что будет тоже засушливое лето. И зима вот эта, которая текущая, она будет холодной и, скорее всего, снежной. Потому что, ну, это, это физика, потому что среднее количество тепла, или как это называется, энтропия, должно быть постоянно. Угу. Так? То есть если лето было жарко, зима будет холодной. Если летом не было воды, значит она вся выпадет зимой. То есть вот нужно быть готовым к этому. Но это не астрология, это, это физика. И ваш э, календарь на 2016 год, вы вот в, в завершении у нас остается время для того, чтобы э, процитировать это, это Новый год по восточному календарю. Это краткие как бы рекомендации, да, это, такие? Это не рекомендации, это, ну как вам сказать, это, это экскурс в прошлое. Uh -huh. Вот, просто, если, если это, конечно, интересно, но я думаю, что это интересно. Просто я хочу сказать, что следующий год, обезьяны вообще, да, не представляю, непредсказуемое существо, ну это образно говоря, и очень непредсказуемо, особенно для тиранов и диктаторов. Вот. Я могу показать это почему. Вот 56-й год, это ровно 60 лет назад, когда была огненная обезьяна. Произошел 20-й съезд КПСС и развенчание культа личности Сталина, а также началась Венгерская революция, которую подавил и разгромил Советский Союз. Потом 68-й год, Пражская весна в Чехословакии, которая тоже разгромил Советский Союз. В 80 году уже, заметьте, значит, начало выступлений Польского профсоюза «Солидарность», который привел уже к смене власти в Польше. 92 год «Черной обезьяны». Окончательный распад Советского Союза. Гражданская война в Карабахе Таджикистане, гражданская война, распад Югославии, распад Чехословакии. То есть вот эта империя начала рушиться. То есть обезьяна ее постепенно добила. И в 2004 году деревянная обезьяна это оранжевая революция в Украине. То есть я так понимаю, что 16-й год тоже год какого-то. Да. Вот то, что застоя, то, что застойно, то, что стоит на пути прогресса, будет разрушено. И, <с ну, <с угадайте с трех раз что. А, Юрий Буянов был у нас сегодня в студии, астролог и редактор астрологического календаря для Украины. Спасибо вам. Спасибо. Це була програма відкрита студія. У студії був Костянтин Крупський. Говорили сьогодні про астрологічний прогноз. Якщо вам цікаві інші теми, ви зможете заходити на наш сайт Сокраїна.ком залишати назву цієї теми. Ми тут її будемо обговорювати. На екрані ви бачите телефон Це для рекламодавців. А з вами ще почуємось.